замечательно. Спасибо. А что понравилось больше всего? Ну, выступление деток. Очень все так хорошо. А где сегодня еще были? Вообще, вот за весь день? Нигде еще не были. Вот пришли только недавно. Можете поздравить арчан с праздником. Хорошо. Поздравляем всех арчан с Днем России. Не только арчан. Всех россиян. Крепкого всем здоровья и мирного неба над головой. Самое главное. Замечательно, все хорошо, праздничное настроение. Как вам мероприятие? Очень нравится. Здесь у меня дети выступают, ждем выступления. А что они у вас будут танцевать? Занимаются черлидингом. Здорово. Как вообще сегодняшний день проводите? К вечеру выбрались с детьми в парк. Вот ребенок танцует, очень нравится. Весь вечер проводим здесь. Можете поздравить арчан и вообще людей с праздником? Я поздравляю всех арчан с этим замечательным праздником. Россия вперед! Ура! Спасибо! Ура! Настроение отличное! Как вам мероприятие? Спасибо, очень хорошо. Аня. Как проводите сегодняшний день? Сегодняшний день вот празднуем. Вот пожалели, что не взяли флажок российский, триколор. Можете Россия поздравить? Вперед, Россия, да! Всех с праздником! Днем России! Отлично! Какое мероприятие сегодня? Замечательно! Понравилось? А что больше всего понравилось? Поздравления бойцов «Барса-6». Можете тоже поздравить арчан и вообще людей с праздником сегодняшним. Поздравляем всех с праздником. Желаем мирного неба над головой. Да, поздравляем с праздником. Всего-всего самого наилучшего всем. Так что спасибо. И как ваше настроение? Хорошее. Как вам мероприятие? Неплохо, нормально. Мы приехали недавно, ничего, вроде нравится. А как сегодня вообще отмечаете? Где-то еще были? Не, мы только приехали, мы сами с Новотроицка, только приехали. Вы можете поздравить арчан, новотроичан, вообще всех с праздником? Поздравляем всех с праздником. Да. Замечательное. И дети выступают, такие, столько заняты детей, это так хорошо. Наше будущее, это очень хорошо, замечательно. Ну и можете поздравить арчан и всех, в принципе, с праздником. Да, я поздравляю всех арчан от всей души. Живите радостно, дружно и вместе. Любите друг друга и уважайте.